Здравствуйте. Опять метель. С утра выйти невозможно. Кое-как открыл дверь, занесенную снегом. Протискиваюсь боком. Опа. Опять снег. Опять лопату брать и чистить. Снега намело до самых окон. До самых окон. Ой, кошмар. Как этот снег в эту зиму надоел нам. Ох. Машину не видно. Машину не видно. Сейчас ее откапывать буду. Будем откапывать. Ну, хоть выглянуло солнышко. Елочка моя вся в снегу стоит. До сих пор не убрана с Нового года. Вот смотрите, что творится. Что творится. Солнце светит. Ярко, но не греет. Я не представляю, как я выйду теперь сюда. За ограду. Тут тоже все замело. Кошмар. Ладно, надо работать. Берем лопату в руки и вперед.